сказать, что мы все находимся в одном корабле. В мире, где очень сложные ситуации и где политические сложные волны угрожают нас всех. Мне жалко, конечно, вам сказать, что именно сегодня, 15 марта, Сирия входит уже в шестой год борьбы с терроризмом. Некоторые пытались представить то, что произошло в Сирии, как революции в рамки того, что тогда назвали ее арабская весна. Весна является источником добра и богатства. И пытались через нее совершить свои идеи. Эта весна принесла только роднуху, принесла только бедствия и принесла последствия, которые придется сейчас долгие годы восстановить то, что произошло в результате этой весны. Дорогие друзья, я считаю большим долгом поставить вас в известности некоторых событий, которые произошли в Сирии, в которой якобы, в кавычках, произошла так называемая весна. Как всем известно, революция ее проводят революционеры, которые четко поставят перед собой конкретные цели к которым они стремятся. То есть есть некоторые дефекты, некоторые проблемы серьезные в обществе, которые хотят дальние революционеры их решить. Как была Сирия до начала этих событий и как сейчас Сирия. В Сирии насчитывается около тысяч лет. Именно в Сирии была первый альфавит, альфавит в истории. В Сирии была первая музыкальная произведение. И самое главное, что именно от Сирии произошло распространение христианства во всем мире. И как вам известно, святой Павел именно он из Дамаска начал свою христианскую миссию. И та прямая дорога... Как, по которой он шел, до сих пор существует эта дорога э, Дамаски. Мы очень гордимся э, нашей историей. Общее сведение о Сирии, и как э, господин посол доктор Мухаммед Акил сказал, что Андрей Барон, это бывший директор э, французского известного музея Лондона, сказал, для каждого современного человека есть две родины его родная страна и Сирия посол, женщина, это произошло из Сирии. Мы гордимся тем, что с момента получения независимости в Сирии, сирийская женщина, именно сирийская женщина, имеет право на выборы и на голосование. Женщина в любом обществе имеет столь права, и она, это считается как очень большой показатель цивилизации и развития самого общества. Пять лет назад, до начала событий, Сирия не имела ни одного долга внешнего. В 2011 году Сирия, ее классифицировали как одной из самых безопасных стран мира. Во всех государствах, где произошел этот хаос под лозунгом арабской весны, وتحت مظلة نشر الديمقراطية، ب backdrop распространения демократии، نرى أن في تلك الدول انعدمت الديمقراطية، انعدم الأمان والاستقرار. Мы видим что наоборот произошло в этих государствах уже никакой демократии нет никакой нет демократии и никакой нет безопасности во всех этих государствах произошло расслоение общества. Естественно, очень много жертв, более сотни тысяч жертв и беженцев из этих стран. Видите, что э, кто-либо идет и э, пытается разрушить, например, церковь. Мы понимаем, что данный человек имеет какую-то миссию против э, церкви или против данной э, конфессии религии идет на разрушение мечети, тоже понимаем, что он против ислама и против мечети. Только нам непонятно, как можно разрушить университет, больницы, и может он пойти на разрушение такие достопримечательности, руины старых цивилизаций, которые находятся в Сирии. Можно ли назвать такого человека революционером или то, что он делает революцией? Дорогие друзья, то, что происходит в Сирии, это настоящий терроризм. Можно ли просто представить, что внезапно в 2013 году появляется внезапно такое террористическое формирование, как ИГИЛ? Можно ли представить, что внезапно появляется очень тренировочные, очень подготовленные бойцы, террористы, Которые э, вооружены очень хорошо и более того, они четко знают э, страну, имеется в виду Сирии, где они э, начали свое действие. Как нам верится, что такие могут стремиться э, осуществить какие-то реформы или какие-то права, э, как провозглашались в начале событий в Сирии. Относительно Сирии картина была ясна. С самого начала событий в Сирии, когда уже были арестованы террористы из Чечни, из Афганистана, из Америки, из Европы, фактически из всех стран мира, мы поняли, что в Сирии идет настоящий заговор и хотят действительно разрушить нашу страну. لأنه من غير المعقول أن نتخيل بأن شيشانيا يأتي ليطالب بحقوق وحريات في المجتمع السوري وهو لا يعرف ذلك المجتمع ولا يتكلم لغته ولا يعرف عنه شيئا представить, что приезжает в Сирию и требует там демократию или том обществе, о котором он фактически ничего не знает. ولكن هؤلاء أتوا بشكل منظم ومدربين ومجهزين بالسلاح والمال وبمعرفة في المناطق التي دخلوها وبكل التسهيلات من بعض الدول. نو نام إزميسو، شتو إيتي لودي بريخا لبسيري уже заблаговременно подготовлены, очень хорошо финансированы. И более того, есть некоторые страны, которые нам известны, которые просто способствовали их разброске в Сирии. أو أيسل. من دربهم من زودهم بالسلاح والمال من احضرهم من كثير من دول العالم وسهل لهم دخولهم الى سوريا السؤال الذي кто тренировал سوريا

لا توجد ادنى معايير الحريه في بلدانهم ففي بعض الدول ما زالت المراه حتى هذا اليوم ونحن في القرن 21 ممنوعه من قياده سياره او السير بمفردها في الشارع В некоторых государствах, которые поддерживают данных террористов, даже женщина не имеет до сих пор права водить машину и ходить одной на улице. Вот эти страны хотят научить сирийцев свободе и как дать права сирийской женщине. Эти государства пытаются научить нам, веросповеданиям, и они забывают о том, что исторические мечеть и церковь в Сирии, они все время находятся рядом друг с другом. И они забывают о том, что святой Христос, он такой же имеет محمد священное место, как и пророк Мухаммед دعونا نرى ما فعلت تلك الثورات وداعموها في المجتمعات الأخرى كالعراق وليبيя, واليمن, والسودان, وتونس, ومصر, Давайте посмотрим, какие были последствия и что могла делать дальнейшая революция в кавычках в других странах, как, например, Египет, Ирак, Тунис, Ливия. Убили Саддама Хусейна и фактически разрушили всю иракскую цивилизацию и культуру. Убили Каддафи. Муаммар Каддафи, и разрушили всю инфраструктуру в Ливии. Разделили Судан на две части, а это только начало. Заговор против Сирии э, на разделение Сирии на 4 <coughs> или 5 минимум частей. Это не мои слова, это слова одного генерала Пентагона, который э, публиковал даже документ, и в этом документе четко пишется о разделении Сирии уже о плане разделения Сирии еще с 2000, 2001 года, разделение Сирии и некоторых стран в нашем регионе. Каждый может познакомиться с этим заявлением на YouTube. Я сейчас хочу вам рассказать именно, что сейчас происходит в Сирии. Уверяю вас, что кризис в Сирии уже подходит к концу. Сирия имеет четкую принципиальную политику в разрешении этого кризиса. На первый план идет ликвидация терроризма в Сирии до конца. На втором плане идет продолжение национального примирения в Сирии и политическое урегулирование кризиса. А это произойдет только путем сирийского переговора. 7 февраля уже приостановленное военное действие в Сирии. Сирия призывает всех своих сирийцев, жителей, где бы они ни находились, вернуться и урегулировать свое положение в Сирии. Даже те жители, которые находятся в тех районах, которые контролируют террористические группировки, благодаря приостановке военных действий, сейчас они имеют уже возможность тоже выйти и э, урегулировать свое положение. Хотя они там находятся, естественно, под э, силой и под давлением террористов. Я уверенно могу сказать, что не все беженцы, которые говорят о себе сирийцами, они действительно являются сирийцами. Сирия еще э, серьезно предупредила, что многие террористы, которые уехали из Сирии, под предлогом беженцами они э, сейчас э, находятся в некоторых э, странах, в том числе европейских, э, сотрудничество с представителями, особенно и посольствами, с представителями сирийской власти по поводу четкого определения сущности этих беженцев, потому что они действительно создают большую угрозу для тех стран, куда они прибывают. Э, в конце хочу сказать, что именно вчера начался серьезный этап переговоров в Женеве. Некоторые средства массовой информации уже начали передать о том, что данные переговоры считаются как главным этапом для создания временного правительства в Сирии. И якобы судьба президента Сирии Пашан Асад будет решиться в течение 8, 18 месяцев с начала этих переговоров. Естественно, им, э, они недовольны э, тем, что э, сейчас будут проводиться парламентские выборы в Сирии. Хочу сделать разъяснение о том, что э, парламентские выборы, которые начнутся где-то через месяц, они будут проводиться согласно действующей Конституции в Сирии. Это право сирийского народа, не какого-то другого официальная позиция сирийской власти, изменение в Конституции Сирии произойдет только после референдума, референдума, который будет принимать только сирийский народ. А что касается расширенной государства, государства, о котором идет речь, может просто сейчас вот это данное, данное, правительство, которое существует, именно оно служит базой для этого. И по договоренности между разными сторонами могут входить некоторые там министры с оппозиции или других сторон. А что касается судьбы президента Сирии, это вопрос, который решит только сирийский народ. Народ, который путем референдума решит этот вопрос. Больше. Но сейчас нет ни одного постановления и ни одного документа, который... Касается президента Сирии. Спасибо вам э, за ваше присутствие и спасибо господину Махмуду за организацию такой встречи. Если у вас будут какие-то вопросы, господин посол готов вас слушать и ответить. Почему сирийские правительства поддерживают Россию в оккупации Украины? عم يسال انه ليش الحكومه السوريه تدعم روسيا على احتلال اوكرانيا من قال ذلك اكتوبرس تقول سوريا تدعم وحده اوكرانيا واستقلالها ووحده اراضيها سوريا هذا السين. موقفنا موقف السياسه السوريه من الازمه الاوكرانيه Наша офіційна позиція в Сирії. Сирія виступала і виступає за єдинство, і цілос, і независимо України. Ми дивимося по телевізору і бачимо, що е, ваші люди, е, як біженці, дуже масово перетинають кордон і біжать, спасаються від тієї ситуації, яка склалася в Сирії. Мене цікаве таке питання: чи знають біженці, куди вони біжать? Яка країна їх? Так сказати, координує і в яку країну вони направляються, звідки? Хто координує біженців біженці, і в яку країну? Це перше питання. Перше питання. Друге питання. Чому ваші люди покидають вашу країну? Тому що там іде війна, чи тому, що там дуже зубожіння, чи тому, що є інші якісь ситуації, від чого люди тікають? Якщо ваші люди, ми знаємо, дивимося по телевізору і бачимо, що значна частина людей. Це 250 осіб мають заселитися в Яготині. Мене цікаве таке питання, на яку соціальну допомогу розраховують ваші люди? Хто буде оплачувати цю допомогу? На які умови ваші люди розраховують? Що для них? Ми дивимося по телевізору, громада Яготинщини не сприймає ваших переселенців. Ця думка буде враховуватися, думка громади, чи просто будуть заселяти людей, ну так сказати, насильно? Наскільки мені відомо, для <кій> тим будуть заселятися жінки, вагітні жінки, діти, сироти, але не буде чоловіків. Чоловіки потім приєднаються до наших жінок, чи це будуть тільки одні жінки? Я маю йду світу. Да, мы не так, как Это как мужчины. Фейер? У нас красивые женщины. Да, И остальное вопрос. Меня а очень, очень интересует религийное, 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 религийное противостояние. У нас христианская а вера, у нас придут люди мусульманы. Как будет висловлюватись их вероисповедание в нашей стране? Моя фамилия Лапиненко, меня зовут Любовь Стефанина. Я... Господин посол Горакай Багадамов вам и это свидетельствует о а вашей действительно заинтересованности в этих вопросах. Это вопросы специалиста. Спасибо большое. Если будет мало, я еще. Я не понял еще. Если будет мало вопросов, я еще задам. أنا سرديس، وسأحاول أتكرمينا، وعم أتبيّن على هديه السؤال. شكرًا. بدي إسأل سؤال لماذا يهاجر الشخص من بلده؟ ليش بيترك بلده؟ أريد أن أطرح سؤال عام. لماذا يغادر المواطن من بلده؟ وفقاً للقوانين الدولية، إما في حالة الفقر وطلباً للرزق، أو في حالة عادية إنعدام الأمان والاستقرار، يخرج من أجل. ال... الأمان Согласно международным правилам, بالنسبه للمهاجرين السوريين او المهجرين نحن نسميهم المهجرين السوريين هؤلاء خرجوا من بيوتهم التي كانوا امنين فيها كما قلت قبل الحديث

والنصر وغيرها من المنظمات الارهابيه المنظمات الارهابيه في سوريا تمنع احدا دخول اراضيها من السوريين يقولون ان في سوريا

طبعا الأرقام مبالغ بها جدا جدا جدا. جدا جدا جدا. تلك الدول التي تدعم الإرهاب تفرض عقوبات على الشعب السوري بحيث يصعب على الدولة السورية تقديم.

Известно в политике и экономике, что, как правило, санкции, которые э, против любого государства, в основном страдает от них народ, а не правительство. И мы считаем, что те люди, которые أما موقف الحكومة السورية فهو دعوة جميع السوريين للعودة إلى وطنهم للمشا... للمساهمة في إعمار البلاد والمشاركة في حياته السياسية

Что касается бизнесов, которые будут в Егатине, господин посол говорит, у него нет никаких абсолютно до сих пор официальных данных, поэтому он не может даже это комментировать. Но мы их призываем, как всех остальных, вернуться домой в За содержательную лекцию о военно-политической ситуации народа Сирии и пожелать народу Сирии мира, благополучия и украинскому народу тоже. Спасибо, большое.